Вот такой получился полноценный обед или ужин из самых простых продуктов, которые я нашел в холодильнике. Приветствую, дорогие друзья, на канале Home Stories. Сегодня я хочу предложить идею для обеда или ужина из тех продуктов, которые я нашел в холодильнике. Я нашел у себя в холодильнике 3 окорочка. Сейчас я их разделю каждый на 2 части, и мы продолжим. Друзья, идея заключается в том, чтобы из минимального набора продуктов, которые вы найдете у себя в холодильнике, приготовить полноценный обед или ужин. Сейчас окурочку подперчу. Вот так. Немного жгучего перца. И сюда же специя курицы. Добавляем немного. И не забываем подсаливать. Подсаливаем по вкусу, так как вам нравится. Тщательно перемешаю, чтобы все специи, соль, перец распределились по всем кусочкам курицы. Оставляю мариноваться на минут 30-40. Пока курица маринуется, я в холодильнике нашел 150 грамм грибов. Это шампиньоны. Я их тщательно промыл, пересыпаю в емкость. В грибочки я добавляю смесь перцев. Немного жгучего перца. К грибам-шампиньонам очень подходит специя к шашлыку. Добавляем немножко. Слегка подсаливаю. Одной щепотки будет вполне достаточно. Теперь, чтобы все специи налипли на наши грибочки, добавляем немного подсолнечного масла. Теперь перемешиваю. Перемешиваем так, чтобы все специи и соль налипли на грибы. Приступаем к гарнирной части. Я нашел у себя немного картошки, у меня 1 килограмм. У меня она не крупная, средняя, я ее нарезаю на 2 части. Нарезанный картофель я поставил на варочную поверхность. Я его буду варить 2-3 минуты после закипания. Картошка понемногу начинает закипать. Я ее подсолю. Подсаливаю немножко. Перемешиваем. Пока картошка варится, займемся заливкой для картофеля. Добавляем в пиалушку немного масла. На мелкой терке измельчаю 4-5 зубцов чеснока. Сюда же я добавлю щепотку соли. Добавляю специю для картошки. Тщательно вымешиваем. Слегка подваренный картофель я выложил на противень. А сейчас я украшаю его нашими маринованными грибочками. Получившимся соусом поливаем картошку. Отправляю картошку с грибами в духовку. Курицу я укладываю на решетку чуть выше картошки. При приготовлении курица будет выделять сок, и этот сок будет поливать картошку. Это все будет выпекаться при температуре 200 градусов на режиме верхний и нижний нагрев. Примерно 30 минут. За 5 минут до готовности я включу режим турбогриль, чтобы получить обалденную корочку. Пока курица с картошкой запекается в духовке, я нашел немного овощей в холодильнике. Сейчас сделаю легенький салат. Болгарский сладкий перец нарежу полукольцами.
пару помидорок нарежу полукольцами. Добавлю немного смеси перцев. Щепотка соли. Заправлю салат льняным маслом. Перемешиваю. Вот такой полноценный получился обед или ужин из самых простых продуктов, которые я нашел в холодильнике. Спасибо, друзья, за просмотр. Если вам ролик понравился, оцените его лайком. Поделитесь, пожалуйста, с друзьями. А я с вами буду прощаться. До новых встреч. Пока.